Переходим ко второму вопросу. Про завершение статуту коммунального предприемства. Я прошу тише. Знадание ритуальных послуг до призначения на посаду директора коммунального предприемства. Вопрос рассматривался на коммунальной комиссии. Докладывает председатель коммунальной комиссии Гмир Иван Анатольевич. Пожалуйста. Уважаемые депутаты, ну мы сделали еще один шаг. вперед. я так думаю потому что мы принимаем сейчас решение о создании еще одного предприятия, которое будет входить в ведение Сердского совета. То есть настало время, чтобы мы с вами рассмотрели устав предприятия, специализированное предприятие коммунально-бытового обслуживания. Вот ну, цель и его направление деятельности. Вы уже читали сустава. Здесь думаю, здесь. что если не было вопросов, если не было предложений каких-то, вы с ним все не согласились. Я думаю, так все и ознакомились с ним. Нет, тут не было предложений. Не было предложений, что там за ним будет заниматься внешней деятельностью или то, что будут брать кредиты. Есть вопросы по этому. Вопросы по и пострию. Рере, пострию. Хорошо. Там там уже Вопросы по вопросы построения. То есть э, ну, выносится на рассмотрение э, организация такого предприятия, которое будет заниматься согласного устава, э, наводить порядок э, на кладбищах, те, что находится в нашем ведении, э, прилегающая территория, создавать условия контроля уже за местами э, похования этих, этих граждан наших, э, так как сельских жителей, так я думаю, и других э, лиц, которые будут обращаться нужно новости что есть родственники, которые обращаются и хотят быть где-то. Поэтому э, я хотел бы, ну, э, наша комиссия рассмотрела этот вопрос. Э, у нас э, был Лепатов э, Александр Иванович, который рекомендуется на директора этого предприятия. Мы с ним обсудили эти вопросы, сказать, дали э, свои рекомендации. И я хотел бы сейчас представить вам Александра Ивановича, чтобы он э, вкратце изложил свою позицию видения этого вопроса, свои планы изложил, ну и ответил на те вопросы, которые будут возникать у вас ходе его объяснений. Александр я хочу э, внести значит, пояснение, что депутатам э, и Николаевны, председателем бюджетной комиссии, э, внесено, предложено внести дополнение в пункт 8.7, раздел 8, облик, взвитность, что э, предлагаемое утверждение утверждению предприятия ежеквартально отчитывается перед органом управления э, в лице и бюджетной комиссии. Вот как дополнение, 87, да. Пожалуйста, принимайте. ну вы все знаете, что территория у нас э, на большая, на есть, в два классича. У нас такая одна ну, ситуация, которая служила, Поэтому требует наведения порядка, э, введения каких-то средств для разного рода э, пунктов, которые указаны в уставе. Э, деятельность ну как бы сугубо похоронная можно сказать такими словами вот ну по мере значит, поступления вопросы будут решаться поэтапно совместно с вами тем более надо инвентаризацию провести на кладбище и когда будет ясно какие дополнительные надо меры принять для того чтобы на навести соответствующее состояние нашей территории. Вот. Ну, какие-то вопросы, пожалуйста, Желания Желание есть? Ну, желание есть, конечно. конечно. Пока, пока не отбили. Ну, сейчас, хочу, вам будет тяжело, вместе вместе вы первым проходите. Да, я хочу это. Одну ну, сейчас принимаю. надо. Мой план предприятия. Ну, дело в том, что я еще раз говорю, что территории большие, и поэтому требуют, соответственно, внимания финансового потоков, Потому что и штатные расписания, и, ну, как вам сказать, соответствующие, может быть, Дополнительные здания и сооружения, которые на ритуальные все эти дела будут запроектированы. Вот. Разбивка по квадратам, по массивам, по улицам, хотя это очень сейчас сложно сделать, потому что там хаос. Ну, Всех, кто был, тот видит, что там не пройти, не проехать, и уже уже там будет, ну, придется начинать с чистого листа. А на какие главные целые деньги? да и угу. больше мы не да. пока содержание ну работает. содержание, во-первых, надо провести инвентаризацию взять на баланс э, даже тот же, те же заборы, где которые там стоят. стоят я даже не знаю, как вот, э, в такой ситуации сейчас поступать потому что вот полицейский, который э, э, Богородский. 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 видел, в каком состоянии кладбище новое, что заборы э, надо ремонтировать и восстанавливать, там где разбиты есть пролеты есть. И одну Я хочу пояснить раз, присутствующим, что, э, что? Э, вот да, мы как бы ну, не считаем его закрытым старое кладбище, но оно как бы уже вот все, а придет, все приходит, подходит к этой там, черте. Много, это и по состоянию такое. на сегодняшний день нет решения об отводе земель под кладбище. Вот сколько ему лет. То есть э, фактически, да, он оно не передано в управление, оно не находится на балансе сельского совета. По новому кладбищу мы направили письмо, запросили такую документацию у фирмы Макенли. Якобы при переносе кладбища они... Было принято решение об отводе земель. Также ну как, мы, мы не получили еще у них ответа, но э, хотим сразу же готовить такое как бы, предложение, от депутатского корпуса озвучим его на следующей сессии, когда будет утверждаться будут тарифы, оговариваться льготы, которые предоставляются жителям села, ну, льготным категориям. Суть вопроса в чем? Мы разрабатываем генеральный план развития села, и я думаю, что депутатский корпус должен внести такое предложение о том, чтобы расширить границы ныне существующего нового кладбища, с тем, чтобы впоследствии нам не пришлось искать место под третье кладбище, что влечет за собой дополнительное ограждение, та же ритуальная площадка, ну вы понимаете, целый ряд услуг, да.

Нет, я лично сама оплатила за Нет, я нет. Я вам скажу донатрия, прямо как вы есть, вы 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 что кто бронировал, вы получали, и я в том числе, квитанцию от расходного ордера, деньги зачислялись на счет сельского совета. О целевом их использовании ни один из нас присутствующих официально сегодня ответить не может. что, нельзя даже подсчитать примерно хотя бы какие поступления были ну вот, Калина Кондратьевна, ну, сейчас находится. Минуты. Подождите минутку. Правильный вопрос. Не, не как вопрос, там какие на дороге, не нет, многие, жары, а там повышенные цены у нее дороги. А куда же деньги шли, если кладбище не благоустраивались? Вопрос, на который нет ответа. Я думаю, Поэтому, что я Начнем с чистого листа. Можно вопрос? Надеюсь, ну, Можно вопрос? Я хочу задать вопрос. Ну, как бы... да, Тише, пожалуйста. Да. Инвентаризацию, я думаю, проведет нынешний утвержденный директор. А вот, Александр Иванович, у нас был вопрос на коммунальной комиссии. Мы попросили вас подготовить по цифрам, конкретно расписать уставной фонд, на какие, на что он должен потратиться. Хотелось бы увидеть вот эту расписанную... Схема. И плюс мы попросили вас предоставить нам штатное расписание, которое вы планируете. штатное расписание, я думаю, будет перенесено, наверное, на рассмотрение. Но мы же должны примерно предполагать ваш план развития, что вы хотите. План развития, ну что, директор, да. да. Не, ну это хотелось будет... А как хотя бы один. Я так понимаю, что по мере, так как это предприятие первое в Камедаровском районе, вы покажите, где в Комитаровском есть многие вопросы, многие... Ну, я попрошу тише, я тише понимаю, пожалуйста, Александр, Наталья Владимировна. Александр Андреевич может посетился сказать. На комиссию он говорил, что есть ну, как бы, развилки двух путей. Еще нельзя однозначно сказать. Поэтому как бы просил нас немножко отнестись с пониманием к этому и как бы подсказали где-то, где-то может быть по ходу его работы он практику наработает. Пусть сейчас нельзя сказать, сколько охранников, может их пять нужно будет. А может, мы их сейчас не можем замежать. Я хочу сказать, сказать что в процессе обсуждения значит, было предложено Александру Ивановичу и назначить срок представления этих документов на следующую программу, на следующую сессию, программу развития предприятия. Тарифы на оказание услуг э с вилкой ну, от и до в разрезе осенне-зимний, летний, весенний сезон э бронирование мест для жителей села, ну понимаете, да, то есть категория оценочной стоимости произведенных работ для жителей села и для, вот, скажем так, иногородних. Просто вот в бытность мою за эти полтора месяца вот пришли родители. У них случилось несчастье с дочерью. Она здесь родилась, выросла, окончила школу, получила городскую прописку. Что сказать в этом случае? Что мы отказываем? Вы понимаете, да? Не, вот То так... есть просто тариф, конечно, он должен учитывать вот разницу между сельским населением и тем, кто, ну, как сказать, Я стал могу. в статусе городского, да? Может, да, пожалуйста. Скажите, пожалуйста, почему на старом кладбище не производится захоронение по правую сторону? Там, где братская могила, а там же очень большая территория. Там. Начали, по-моему. Нет, Николай вы сейчас спрашиваете, он но. еще не вступил? я, Нет, не я не спрашиваю, а потому что обратно, обратно. все, Новая. Же еще очень много земли. Правая сторона Там, вот, могилки я, я объясню, когда Господь. мы перед э, кладби... Ведь, Послушайте, а когда мы перед э, поминальными днями что? производили уборку кладбища, вот Баграс Сархисович оказывал помощь, у меня тоже такой вопрос возник. Что? Я что? его задала сполову ага. Александру Ивановичу. Александр Иванович пояснил, что правая сторона при въезде на старое кладбище это земля, отведенная под стоянку автомобилей. Ну, я вам говорю, какой получил ответ. Знаешь, я не нет, вижу это Когда в 2008 году мы делали обследование, нам дали ответ, то, что старое кладбище закрыто, хотя акт закрытия кладбища Конечно. не дали, и сказали, что да территория для Алия Славы Алия славы. славы вы мне извините Если человек умирает, всегда родственники Хоронят всегда со своими вместе Никто туда ну, не пойдет Разные бывают ситуации Но И вопрос в да, том, что у нас нет столько Ну, как а чем проблема? Может, надо, пожалуйста, Игорь, это можно это надо, спокойно, надо, да. Игорь Евгеньевич, да. пожалуйста, пожалуйста. Вот, Разрешите Уже начали На самом деле, каждый из вас может задать сейчас очень много вопросов по существующему, но существующему, старому, по существующему, но существующему И мы на них ответы получить не можем. Правильно, вы задаете вопросы, и получить на них не можем. Александр Иванович, наш депутат, который вы все знаете, изъявил желание ну, как бы навести порядок в этом плане. Вы знаете, честно скажу, я ему задал, ну, наверное, больше, чем все, вы все вопросы. Вот ему, Саша, ты идешь на это, и вот вопросов столько, на которые он на самом деле ответить не может. Он в течение, этот разговор состоялся там две недели назад, он объехал э, Комитерновский район, так, со словом ну, да, и говорит, я не да, могу, да, говорю, да, ты да. выходишь на сессию, я говорю, ты должен выйти с программы, ты был, задавал вопросы с тарифами, и вообще, для чего оно тебе нужно, он уже не ответил, он говорит, так, и сейчас, ну, сейчас вы услышали ответ, потому что он не может на него ответить, он должен с этим разобраться. Вопрос номер два. На самом деле, что там делать, как захоронилось, как, какие, какое имущество принадлежит там громаде. Тот же самый забор, встроенный, наверное, за деньги там громады. Всевозможные другие сооружения. тому я предлагаю такой вопрос. Если вы считаете, значит, проголосовать, что это предприятие, если оно вам нужно, значит, открыть, а обязать его на следующую сессию с этими всеми вопросами, начиная я от я программы, все остальное, выступить, и мы можем в любой момент... Э а ну, сказать ему да или нет, но мы должны знать об этом, мы должны людям говорить мы должны об этом людям говорить вот, когда, вот это мое такое предложение, но он не готов сейчас сказать, потому что должен Когда нас дополнения. К... Э, можно я закончу, да. я прошу с нашей стороны всех, помочь ему в этом брусе, кто может ну, кто, когда вносили дополнение Спасибо. по поводу отчета финансового так вот, когда человек проведет инвентаризацию, он придет на комиссию читается, да. ну, что... да, расскажет обстановку, и тогда можно и расчет и расчет. фонда, я и думаю, и человек и не будет носить, использовать эти деньги, если это не положено закон или это, ну, это дать это... время на проведение должен, должен... Иван, я предлагаю внести в проект решения вопрос такой что э, до следующей сессии александр иванович пусть распишет концепцию видения в этом вопросе и программы его затраты какие будут